настал. Елка огнями у нас загорится. Час для веселья сегодня настал. Наш уютный светлый зал. Елка вкусно скрипка. Праздника настал. Мама, папа, с нами едем. Мы встречаем Новый год. Он взрослый, мы ребята много счастья принесет. Наш детской мохнатой на весоле Новый год. Знай, знай, все ребята с нами, да, кругом. Скоро вместе с нами хочет дальше время не забрать. Кого это будет через соты кушать мост? У нас не елка, да, такая, снова ты пустяк у нас, а другие опять слегкают, как будто перекрывают. Я с Новый год на воде хаваю, елочка хахашка, а дети очень нравятся. Мы ходим иголками, папа шейка с нами, елочка красавица в зеленом сарафане. Катерина, ярко фонарики горят.
радует. И, конечно, каждая лятка на плите нарастала. Покажите мне, как вы умеете.
умеете? Да! Ну, спойте мне песню, ну, например, про елочку. Дедушка, ты что?
А что, Снегурочка, ты думаешь, среди этих ребят нет проказников? Ни единого, нет? Сейчас мы у них спросим. Ребята, среди вас есть озорники? Да! Среди вас есть баловники? Нет! Проказники? Нет! А хорошие ребята? Да! Ну, молодцы! Ну, вы шутник, дедушка, да, ребятки? Да! Становитесь возле елки, вы веселый хоровод. И у нашей елки пусть каждый спляшет и споет. Подожди, подожди, дедушка, ты посмотри на елочку. Что такое? Это кто тут побывал? Лапушка. Лапушка? Кто игрушки поснимал? Хлопушка. Кто это елку обижал? Хлопушка. Хлопушка? Дедушка Мороз, Хлопушка забрала все наши игрушки и сказала, что мы больше никогда их не увидим. Не волнуйтесь, ребята, я волшебник или нет? Нет, ну тогда я пошел. Да. Кстати, Деда Мороза волшебники. Да, я волшебник. Сейчас я быстро разберусь с этой капризной особой. Ну-ка, Хлопушка, выходи. Говори, зачем игрушки сняла и куда дела их? Ни за что! Ни за что не признаюсь. Заморожу, в сосульку превращу. Все не любят здесь Хлопушку, обижают здесь меня. А я ведь вовсе не такая, я не вредная. Хлопушка, ну не плачь. Ты просто верни нам игрушки с елки. Хлопушки вам вернуть? Я ведь тоже волшебница, не только ваш Дед Мороз. Ну, давай, давай. 1 + 1 = 6. Игрушки ваши здесь. Хлопушка, эти игрушки уже давно с нами на празднике. Ты верни игрушки с елки. 2 + 2 = 5. Игрушки, появись опять. Ну все, кончилось мое терпение. А можно последнее желание? Ребята, разрешим? Да. Ну давай, говори. Я очень-очень хочу с вами вместе елочку зажигать. Можно? Да. Можно, Хлопуш. Ну попробуй, попробуй. Ну я тогда мигом, я тогда быстро сейчас. Вот они, вот. Молодец, молодец. Повесь их обратно. Спасибо. А можно я можно попробую елку зажечь? Ну попробуй, попробуй. Делов-то. Так. Елка, елка, вспыхивай. Конфеты в рот запихивай. 3, 2, 1, вспыхни сей же час. 1, 2, 3, давай, давай, гори! Что-то ничего не получилось. А, я поняла, поняла. Я же знаю, вы всегда Деду Морозу помогаете елку зажигать. Давайте мне помогите елку зажечь. Повторяйте вместе за мной. 1, 2, 3, давай, давай, гори! Елка? Это елка смеется. Елочка смеется. Елочка, разве можно так с елочкой обращаться, так ее обижать? Елку, значит, нельзя обижать, а Хлопушку можно. Да? Нет, тоже нельзя. Ну-ка, девочки и мальчики, погрози мы елки пальчиком. А теперь мы все похлопаем. И ножками потопаем. Ничего не получается, а горит за нами.
ничего не получается, а они не зажигаются. Непорядок мы исправим, елку мы гореть заставим. Скажем дружно раз, два, три, наша елочка горит. Раз, два, три, наша елочка горит. Получилось, получилось, получилось. Получилось. Елка засветилась, будем праздник продолжать, будем петь и танцевать. Становитесь-ка, ребята, вы веселый хоровод. И у елочки нашей дружно встретим Новый год. Молодцы! Поиграй-ка с нами. О, люблю я с ребятками играть. Ребята, я рукавичку где-то потерял. Ой. Вы ее не видели? Нет. Видели, видели, вот она. Ой. А ты дай ее. Ну, давайте поиграем. Вот попался к нам в кружок, здесь и оставайся, не уйти тебе, Мороз, как ты не старайся. Неужели? А я постараюсь. Yeah.
вырастает. Я вырастаю. Садитесь на свои места. Ой-ой-ой, жарко, жарко, морозу. Сегодня к нам в просторный зал на наш веселый карнавал от бабушки Метели снежинки прилетели, снежиночки встаем. Покрытый полями пушистым снежком стучит Дед Мороз ледяным посошком. И ветви деревья блестят, как кристалл, и тают снежинки в ладонях. А жаль, серебристые снежинки надо мной кружат, кружат. Серебристые снежинки новогодний снегопад. Молодец. Дядя, нам на сладости и конфеты.
свят, Новый год мы очень любим. Каникулы будут, нет, Дед Мороз самым близким. И принял свет, чтобы тело взять, а так, а в тему молодец! В доме гнома все в порядке, начинают с день зарядки, дружно завтрак идут, хором песни поют, и, конечно, каждый раз к нам прийти. Молодец. Ай, молодец. Где рассказывать ты учила? Для Деда Мороза. Где рассказывать? Ну, кто еще готовился? О, еще один солдатик. Это у нас кто? Куколки солдатики. Давай сначала послушаем куколку солдатики, хорошо? Мама елку украшала, Аня маме помогала, подавала ей игрушки, пёрки, шарики, лапы, а потом вместе с вами елочки. Молодец, молодец. А можно я, Дед Мороз, тебе
наступающим Новым годом. Пожелать им самое главное – крепкого здоровья, терпения, красоты женственной, обаяния вам и всего самого наилучшего. Пусть все невзгоды, все печали останутся в этом году. Я думаю, что мы дальше будем продолжать вместе дружить, и все у нас будет хорошо. Все проблемы останутся здесь, и все самое лучшее и прекрасное придет в следующий год с вами. Всего вам самого наилучшего.